Слабо. Давно ли было? Давно ли было? Под мягким снегом дремало все. Проснулись силы весны живые. Все распустилось, все зацвело. Коснулись ли взглядом набухшей почки, или воздух пряный вдохну сильней? Пасхальной вести читаю строчки и песни слышу в душе моей. О воскресенье, о пробуждении, святая тайна, ты каждый год нас восхищаешь своим цветением, вновь открывая победный ход. Так торжествует над злом и смертью жизнь пробуждения, весна Христа, в лучах прощения, в лучах спасения. Растут побеги, цветет душа. Цветет цветами, что не боятся ни суховеев и ни снегов. Пусть силы плоти все истощатся. Дух Бога вечен и полн даров. А смерть лишь двери в отчизну нашу, аккорд прощальный, последний вздох. Пусть умирать нам не будет страшно, за дверью ждет нас предвечный Бог. Недолгий сон наш весна разбудит, заглянет вечность сама в глаза. Не знаем точно, какими будем, но воплотиться в Христе мечта. Лицом к лицу мы того увидим, кого так любим и кем живем. Раскроет нам Он свою обитель, подобны будем Ему во всем. Пускай лишь смутно мы то предвидим, надеждой будущего живем. Гимн воскресенья повсюду слышен, его мы свято в душе несем. И в торжестве том победа жизни над злом, над смертью и над грехом. А мы все ближе к родной отчизне, где вечно будем жить со Христом. Аминь.